То есть поначалу все было хорошо. Жили-были, хлеба сели, рожь жали, в пост постились, в праздники куролесили. Жены брюхатые, погреба полны. По осени князь мытаря присылал. Мы положено отдавали, девки незначай мытаря на сеновал зазывали и благодать. Кесарю кесарева, она покой. Бывали зимы голодные, животы пучат, изо ртов дыхание смрадно, кошек и мышей полевых жрать приходилось. Но мы не привередливые, мы и перетерпеть можем. Неплохо все было. И тут этот объявился. Как с неба свалился. Сам плюгавый, вместо зубов два гнилых осколка торчат, как у бурдалака. Ну, веселый. Сидит возле канавы придорожной и круги на земле черти. Мы говорим, ты кто? Бесовское отродье. А он в ответ, танцор я божий, хотите научу. Мы только посмеялись. Слышали мы про таких жонглеров, ловкачей, прожженных. Только зазевайся, мешок с овцом пропадет. Или жена достойно невесть от кого понесет. Уж собрались палками его побить да прогнать от греха подальше. А он вскочил на ноги свои косолапы и давай плясать. Да так дивно, да так чудно. Мы и сами не заметили, как в пляс пустились. И так нам хорошо стало. Будто и нет вовсе невзгод житейских и годов голодных. Точь небо льется, когда надо, и солнце светит уверенно, но ласково. И главное, князь наш, сердитого злюки, в доброго барина превратился. А что, кричит косолапый, верьте старому Витту, потому что вначале было слово, а после слова было дело. А дело тут все в том, что пока вы в три погибели гнетесь, есть на краю моря земля обетованная, реки там молочные, берега медовые, лежи на печи, пузо чеши, а свиной окорок бац, и перед носом очутился, жри не хочу. А махнул другой рукой, любой хавчик с неба посыпался. Пойдете за мной в края те чудесные? Как не пойти, закричали мы. А сами танцуем все пуще и пуще, и весело нам, и легко. Собрали жен, детишек, скарб наш незатейливый, и двинулись в путь, ритма танцевального не замедляя. Который год уж бредем землями пустынными и берегами морскими. Вид-то наш славным след давно простыл. Слыхали, будто генуэзцы его повесили, а он на рее все дергался, дотанцовывая до последнего. Да хрен с этим Виттом. Прости, Господи, нам и так прекрасно. Вольные мы теперь, бесшабашные. Знай себе, танцуем и в ус не дуем. Жаль только, что крысы и змеи все в окрест разбежались. Чуют гады ползучие, что мы их сожрать хотим.